Мне очень нравится идея, которую высказал наш ведущий и организатор конкурса, потому что она во мне воплотилась. Дело в том, что я человек старый, но поэт молодой. Я пишу всего 10 лет. Так что Григорий прав, это хорошо сочетается. Право-лево, криво-клево, по лесной почти трясине, по резной листве кленовой, по дымящемуся дню, по горе с названием горе, потерявшейся разиня, там, где стынет небо сине, я отчаянно гоню. И давно увидел новые, только новые эти дали, только выдали мне долю, мама, время до строка. И кому кричать спасибо, что дороги раскидали, что нам судьбы нагадали, как бессрочные срока. А пока беги, железо, и крути свои колеса. И, конечно, эти слезы я забыл и разменял. Право-лево, криво-клево, вылетаю из-за носа. И горит, горит заноза прямо в сердце у меня. «Дым империи». Это вот так будет называться моя новая книга, она уже почти-почти готова. «А дым империи мне сладок не всегда, колотит в стекла зимняя вода, запретный смысл пытается морзянкой мне передать, этот вечер зябкий на утро обещает корку льда, но вывернуто время наизнанку. А дым империи, а выхлопы машин, мороженые профили мужчин и капюшоны их безликих спутниц, и путаница гласных, и распутец печальный опыт, виск и стоны шин, проглоченный глухим пространством улиц. Последним пламенем вечерних фонарей горит моя империя, и с ней не просто ни бороться, ни расстаться. Бахвалятся деревья, похвалятся деревья зимней статью, пальцем отмороженных корней. День ото дня становится больней. Молитва. Но сделай, Господи, для меня так, чтобы попросту были живы среди вранья и среди огня все и любимые, и чужие, и тот, кто пялится сквозь прицел, и тот, кто молится о заблудших, прости, я лишнего захотел, когда земля забирает лучших, когда от ярости наживой, как будто иглы растут сквозь кожу, когда срывается ветер вой, и все же ты постарайся, Боже, не жду от жизни иных даров, и не имею такого права. Глаза открой, закат покров. Глаза закрой, вода кровавая. Мой прадед Платогон и Костолом, не вышедший своей еврейской морды, по жизни пер бродяга напролом и пил лишь на свои, поскольку гордый. Когда он через финские гнал плоды, когда ломал штормящую Онегу, так матом гнул, сводило животы у скандинавов, что молились снегу, и рост под два, и с бочку голова, и хохотом сминал он злые волны, и торы непонятные слова читал рычанием, дом наполнив. А как гулял он, стылый Петербург, ножом каленым прошивая спьяну, и собутыльников дежурный круг терял по кабакам и ресторанам. Проигрывался в карты, в пух и прах, но в жизни не боялся перебора, носил права куривку на руках и не любил пустые разговоры. Когда тянуло под гудящий плот, башкою лысый смаху бил о бревна и думал, видно, был бы это лед, прорвался бы на волю, безусловно. Наш рот мельчает, но сквозь толщу лет, как будто ветром ладожским подуло, я в сыне вижу отдаленный след неистового братика Шаула. Спасибо.